Привет вас! Ну что, 100 дней президентства Трампа! Он обещает сделать большое выступление. Ну, послушайте, я даже наперед могу сказать, будет очень много фастовства. Он расскажет небывалые свои успехи, и действительно нет. Честно говоря, все, что он за 100 дней планировал, обещал, все провалилось. И нелегальные мигранты, и вот это вот э, тарифы, и Гренландия, Канада, Мексика. Ну, война. Вы же помните, что он обещал, что вот 24 часа, 100 дней. Не, он действительно, действительно были такие идеи, он прожекты, что вот сейчас он позвонит Путин? Ничего не получилось, абсолютно. Так что там, где 100 дней, там и 1000 дней и так дальше. Ну, честно говоря, вы поймите правильно, когда первый раз Трамп был президентом, было то же самое. Куча болтовни, фантазий, выходок, заявлений, а потом... А потом... А вы меня неправильно поняли. Да, дурака поймешь, еще бы. Так что это повторяется. По этой причине говорю, что будет очень много фастовства. Очень. Лжи, обмана. Ну, в любом случае он расскажет о небывалых экономических успехах, хотя а в действительности, но я не сказал бы, что в США уж такой кризис. Нет, нет. Но успехов тоже нет. Ну, скажем так, вот это вот из-за чего хипиш был по поводу внешней торговли, то дефицит увеличился. Плюс ко всему очень плохая ситуация с государственным ценным бумагом США. Плохо. Плохо, ребята. Ну и курс ну, сами видите, что курс евро-доллар сейчас, ну, грубо говоря, доллар обесценивается по отношению к евро, если так по-простому. Девальвирует, обесценивается. Ну, понятно, Трамп расскажет, что это... Да, есть такая ситуация. Ну, что вы хотите? Политики врут, обманывают, постоянно все перекручивает. Это есть. По этой причине слухайте, Тикимэля. Экономиста! Жартую. Але не жартую, егітую вас ставати членом клубу економічної мудрості, там з колом спонсорства. Ну, а якщо любите політику, там є пакет дешевше не буває. Ну, це така така маленька, маленька реклама. Але корисна. Ну, Трамп рекламає чим гірше. Тим паче ще раз говорю, що він стільки багато дурні скаже, що я наперед говорю, фантазії, видомок, несенітниць, просто ша. Какой же он человек это Трамп. Трепло. Самое настоящее трепло. Но опять же ситуация. Нарада нравится. Вот ему нравится подонки, мерзавцы, обманщики. Народу нравится. Умный человек? Ну так уж он же правду говорит, глаза режет. А он такой дурачок. О, нормально. По этой причине Трамп так и делает. Играет под дурачка. Нарада нравится. дней. Ой, дней. Одне слово, тріпло. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось -то зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тисните кнопочку спонсорство і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і Клуб економічної мудрості. Дешевше не буває... Це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритися. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно? Щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне, клуб економічної мудрості це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.